Друзья, всем привет! Приветствую всех у себя на канале Power Diesel. Сегодня в ремонте автомобиль Nissan Terrano. Клиент обратился с такой проблемой, говорит, стуки в передней подвеске, посмотрите, пожалуйста. Подняли вот автомобиль на подъемнике, сняли тут спереди защитку. И только я дернул вот за стабилизатор, а здесь это дело все так вот выглядит. Интересно, откуда такой стук появился? Это оно тут стучало, тут уже вообще резинки нету с этой стороны. Здесь вот резинка есть наполовину, втулка стабилизатора, а с другой стороны ее нет вообще. Ну как она может не стучать?